Значит, стена должна быть ровненькая, подготовлена под покраску, прогрунтована. Вот. Затем наносится первый слой. Материал используется мармарин антик. Очень важно, значит, посмотрите сюда, идет макси. Есть мини, есть макси. Значит, в данном случае использовалась макси фракция. Наносится сначала первый слой. Делается ровненько. Вы делаете его гладилочкой, вы полировываете, делаете ровненько. Полное высыхание. Значит, в данном случае нанесли на следующий день, мы пришли на следующий день. Берется этот же материал. Цвет, хочу, значит, показать вам номер цвета. Так. Делается следующая операция. Берем материал порциона, то есть что такое порциона? Маленькая порция, накладываем сюда чуть-чуть и делаем пропусками. Накладываем с небольшими пробелами. То есть вот, посмотрите, пожалуйста, вот с этой стороны можете показать. Значит, делаются небольшие такие как проплешины, видите? То есть вы накладываете, пропустили, накладываете, пропустили. Все, наложили, поравняли. То есть оставляем пропуски. Когда почти материал высох, мы его подполировываем. Подполировываем вот такими вот движениями. Последним этапом в оформлении нашего камина является нанесение воска и дальнейшая его полировка. Следующая операция, мы наносим воск. Хорошо вот эти вот ямочки задеваем. Дальше. Так около 2 часов на одном месте. И так около 2 часов на одном месте. Обороты должны превышать 3000 минут. С оборотами. Да, мастер, скажите, пожалуйста, скорость оборотов. Какая должна быть скорость оборотов? Если у профессионалов до 3000 доходит. А то есть, поначалу обратите внимание, 20, скорость 30. должна быть где-то 3000 оборотов. Если вы хотите увидеть методику нанесения этого материала, вы можете приходить на магазины, на эпицентры в городе Киеве и по всей Украине. Расписание мастер-классов вы можете увидеть у нас на сайте. Видео по нанесению наших материалов вы можете увидеть у нас на канале.